Добрый день, уважаемые дамы и господа! Позвольте, наконец-то, приветствовать вас на итоговом одном из самых интересных событий Международного экологического форума «Лёш» в этом году. В ближайшие минуты мы подведем итоги конкурса «Лучшая продуктовая практика природного туризма» в второй сезон и объявим победителей по номинации. Для понимания, речь идет о конкурсе видеоматериалов, которые демонстрируют тур-продукт, описывают главную идею содержит информацию о продолжительности сезонности ключевом потребителя и его уникальности и отличия от аналогов. На конкурсе этого сезона был, было выставлено 28 работ. Материалы были представлены в следующих номинациях. Самое нестандартное применение природных ресурсов, самая оригинальная продуктовая практика, самый массовый это туристический продукт, Самая экологичная продуктовая практика, лучший экотур для семейного опыта, лучший экотур для нового поколения, лучший экотур для иностранцев, а также лучшая реклама экотуристического продукта при зависимости от симпатии. Друзья, откроет наше мероприятие заочное обращение советника руководителя Федерального агентства по туризму Александра Васильевича Егина. Внимание на экран! и гости второго форума экологического туризма «Ёж», а также участники фестиваля рекламных видеороликов лучших продуктов практики практик природного туризма. Дальше поздравить вас с успешным завершением вашего важного мероприятия и поприветствовать от имени международного фестиваля туристического кино «Седание с Россией». Подвижение туризма при помощи кино это очень важный Инструмент для продвижения туристической волосы. К сожалению, он еще не до конца и полностью используется у нас в стране. И вот наш мероприятий ваш, я думаю, что это очередной шаг к использованию вот этого важного инструмента вопросов продвижения российского туризма. Следующий наш, наш уже пятый фестиваль пройдет в Бушете с 24 по 27 сентября. Приглашаем вас принять участие в нашем конкурсе рекламных роликов. Я думаю, что участие в этом конкурсе поможет вам профессионально подойти к теме протяжения при помощи кино. Мое приветственное слово длилось примерно одну минуту. Такой же хронометраж или формат конкурса наших рекламных роликов. Всю остальную информацию о участии в фестивале вы увидите в нашем восходного ролика. Большое спасибо. Ждем вас в гостях в нашем фестивале. До свидания. Вы любите хорошее кино, и вам интересно увидеть Россию в праздник в рамках, тогда нам побудь лучшие отечественные и зарубежные фильмы о путешествиях по стране на пятом юбилейном международном фестивале туристического кино Свидание с Россией. Республика Ингушетия, 25 по 27 сентября. Путешествуйте с нами. Видимо, аплодисменты должны иметь песни. Обратите внимание, какая была небольшая вставочка, да, 25 кадр. Форум Йош. Там проведу. Итак, дамы и господа, перед тем, как приступить к приятной церемонии награждения, позвольте пригласить на сцену инициатора, единого вдохновителя конкурса Юрия Голдербакова, руководителя агентства Республики бойко по туризму». Дорогие форума и конкурса роликов. Я на самом деле рада, что подходит к концу и наступает самый приятный момент, хоть, наверное, не очень волнительный для некоторых участников, которые уже уверены в своей победе. А, еще раз хочу отметить, что работает удивительным образом. За год мы получили совершенно другое качество роликов в прошлом году присылали, не понимали смысла, целей, задач, содержания конкурса, то в этом году ситуация сильно изменилась. И ролики уже приходили осмысленнее, и а, решение уже жюри было принимать легче. И даже, насколько я понимаю, получилось так, что совпали мнение жюри и мнение зала а, в том, что произошло по оценке этих фильмов, которые были присланы. Поэтому я надеюсь, что мы, используя вот этот инструмент, за достаточно короткое время внесем серьезную лепту в развитие природного туризма и туристических продуктов в России. Поэтому я всех поздравляю еще раз и надеюсь увидеть всех еще в следующем году в качестве участников. Я приветствую на приглашается директор корпорации по развитию туризма Республики Коми Анна Сергеевна Жениха. Я присоединяюсь к словам Юлии Ивановны. Я также хотела бы добавить, что по сравнению с прошлым годом у нас значительно расширилось не только качество, но еще и география. И на самом деле то, что на сейчас мы уже видим турпродукты и можем продвигать с помощью этих роликов.